1 июня в Высшем хозяйственном суде Украины состоялось торжественное собрание по случаю 26-й годовщины создания хозяйственных арбитражных судов в нашей стране. В своем приветственном слове председатель Высшего хозсуда Украины Богдан Львов поблагодарил присутствующих коллег, государственных арбитров, судей в отставке, которые своим трудом способствовали становлению и развитию хозяйственного судопроизводства. Мы можем упишаться тем, что даже за умов то, что с разных мотивов Ті, хто намагалися ліквідувати цю систему, не змогли цього зробити, і це не є тому, що завадили якимось політичним шляхом, а система виправдала себе якістю судових рішень, відношенням до людей. І э, тим як вона працює, і мені дуже приємно, що навіть іноземні експерти, які вітають з метою надання по, по допомоги в щось в перебудові якихось внутрішніх умов, більше записують э, для себе ніж надають рекомендації нам поздравляння по случаю праздника. Також прозвучали із уст глав хосуда в відставки Сергія Демченка і Дмитрія Притикі. В частности, последний отметил значительные успехи в развитии системы хозяйственных арбитражных судов Украины за 26 лет существования. Суды местные и апелляционные имеют чудовые условия работы. Створна база, подобраны кадры. Я хочу даже этим, может, как бы с гордостью сказать, что приблизно 20-25 судей в нашей системе имеют, уже тихо, что в звичайно, конечно, имеют звание кандидата и доктора юридических наук. Это величезный, величезный ну, я б сказал бы сказал, это золотый фонд, кадровый фонд, который, конечно, нужно берегти и использовать этот опыт. На мероприятии не обошлось и без поздравлений. Грамотами и благодарностями за добросовестную работу и профессиональные достижения были отмечены судьи в отставке и работники аппарата Высшего хозяйственного суда Украины, а также журналисты судебно-юридической газеты.